Roma snälla Fred. Мои два внука. Такие хорошие, такие вот. Давай, давай, поднимайся, поднимайся, я помогу. Помогу, помогу. Это болтают они друг с дружкой. Он говорит, Паташ. Ты же говоришь, что он повторяет, Паташ. Халло, да минфляска, Паташ. Халло, да минфляска. Паташ, да. Смотри, чужую водичку он пьет с удовольствием, да? Жалуется, жалуется, жалуется. Альфред. Давай, давай, лови Самуэльку, лови Самуэль. Вот Самуэлька. Чужую воду. Вот швед. Вот, это шведский ребенок свое не отдаст ни за что. А этот курдистский, ему пофигу, что пить. Ага. Он еще вот так сделает. Он кому-то, когда навредит, он как папа свой довольный будет. Серьезно? Поставил на пол. Сейчас попинает еще. Смотри. Иначе. Какие они хорошие у меня все. А мой вот этот сынок самый красивый, Нурик самый лучший. Спасибо. И моя доченька маленькая. И Фелисия моя хорошая. И Султанчик мой хороший.